Здравствуйте, друзья! В этом видео мы познакомимся с деревенскими домашними животными и послушаем их голоса. Издавая звуки, животные общаются между собой, а также говорят нам на своем языке, что хотят есть, пить или им страшно. И чтобы узнать, какие звуки издают животные, мы и посмотрим это видео. Приятного просмотра! Домашняя курица. Домашние гуси. Домашняя утка. Домашняя индоутка. Домашний петух. Коза. Корова. Индюк. Домашняя перепелка. Поросенок. Лошадь. Домашняя овца.
Домашняя цесарка. Кролик. Домашние пчелы. Домашние голуби. В этом видео вы прослушали голоса 16 видов деревенских домашних животных. Все они издают разные звуки, и теперь вы знаете их голоса. Если видео вам понравилось, оцените его комментарием или лайком. Спасибо за просмотр. Пока-пока.